Всем привет из Нью-Йорка, с вами Вася, и я проверяю свое оборудование. Сзади у меня светильник, здесь у меня блогерский микрофон, и я открыл для себя удивительную вещь. Подобные недорогие микрофоны, если использовать стандартную камеру, которая есть в айфоне, то такой микрофон может издавать треск, скрежет, скрип, и вы будете думать, что это проблемы у микрофона. Есть два пути решения. Первый – перевести телефон в авиарежим. Оказывается, наводки от сотовой сети у недорогого микрофона могут давать такой скрежет. Я интернет перерыл. И второе. Лучше использовать стороннее какое-нибудь приложение для записи видео, не стандартную камеру, потому что она как-то плохо проработана. Здесь я сейчас записываю Cherry S видеопрограмму для записи стабилизатора. Представляете? Как только не бывает.